Доброго времени суток. Мне сейчас утро, я приехала с ночной смены и иду в Озон забирать бумажный наполнитель для моих крысят. Сейчас без 5:09, Озон открывается с 9, придется 5 минут подождать. Сегодня прохладно, но погода солнечная. Это очень радует. Жалко, конечно, что я, наверное, просплю полдня. Погулять, сходить не получится. Ага, ну все, забрала свою посылку. Наполнитель для крыс. Придем домой, как следует рассмотрим, что он из себя представляет. Пришла домой, очень замерзла, ветер холодный, особенно возле высоких домов. Сейчас буду раздеваться и смотреть, что там за наполнитель такой интересный. Первый раз его покупаю. Малышата-крысята сидят в домике, греются. Дома были форточки открыты, холодина. Муж проветривал. Ну, вот наш наполнитель. Экологичный продукт. Бум крыс. Двухкомпонентный наполнитель на основе бумажной целлюлозы. Первый компонент — стопроцентная целлюлоза. Второй компонент — тоже стопроцентная вторичная целлюлоза. Тут мягенький, а тут спрессованный. Так. Гигиенический наполнитель для грызунов на основе бумажной целлюлозы. Бум крыс 1,5 килограмма. Уникальный двухкомпонентный состав. Экономичный, сохраняет тепло, эффективно поглощает влагу, устраняет неприятный запах. 100% натуральный состав. Очень нравится грызунам. Удобный и практичный натуральный продукт. Бум крыс. Уникальный целлюлозный двухкомпонентный наполнитель для грызунов. Верхний слой мягкий, приятный для тела животного. Сохраняет тепло и служит материалом для строительства норок. Нижний слой гранулы. Эффективно впитывает влагу и запах. Благодаря такому сочетанию животное будет себя чувствовать максимально комфортно. Наполнитель не содержит химических добавок, безопасный и гипоаллергенный. Инструкция к применению. На дно лотка насыпать первый компонент гранулу. Поверх гранулы насыпать второй компонент целлюлозное волокно. По мере возникновения неприятного запаха сменить наполнитель. Использованный наполнитель утилизировать как отходы или небольшими порциями смыть в унитаз. Очень удобно. Ну, посмотрим, оценят ли мои малышата-крысята такой новый наполнитель. Привет! Пуговка выскочила уже со мной поздороваться. Ну, чё ты? А? Как у тебя дела? Как у тебя дела? Эй! Ты будешь со мной общаться, нет? Ты будешь со мной общаться? Ты будешь? Ты будешь? Эй! Малышка! Малышка-крысишка! Ну иди сюда, чё ты? Иди.
Вот она. Нет, не идется. Чего не идется? Облизывается. Идти не идется, зато... Да, и метится. Пометила меня, конечно. Да, да, я твоя собственность. Ага, сама пометила, сама же и помыла. Молодец. Все бы так делали. Ой, ура! Она пришла ко мне и не пошла. Только хотела поднять. Ну ладно, не хочет. Не хочет что-то. Растихалась. Чё растихалась-то? А? Привет. Привет. Вроде опилки не использую. Аллергии не на что быть. Чего чихают, непонятно. В туалетик ходят. Вон и какашки, и пописина. Нравится им даже этот песочек. Эй, Тулип, а ты ко мне выходить собираешься? Вообще нет? В домике сидит, не выходит. Главное, перешла из одного домика в другой. Ко мне не идет. Тыгодинский конь. Так и быстро. Им так нравятся эти трубы. Когда подрастут, надо будет им новые из чего-то сделать по размеру. Придумать придется. Эй, привет! Видишь, радуется как. Радуется. Вот она, Тулип, пришла. Пришла тоже ко мне общаться. Вот они пришли. Ай, вы мои хорошие. Лапочки. Лапочки. Как можно вас не любить? Так, надо их, наверное, переставлять отсюда. Что-то мне подсказывает, что они чихают из-за форточки. Надо подумать, куда их переставить. Так, подходящее место вообще. Но форточка. Вчера такого не было. А сегодня форточка была открыта. И вот тебе и здрасте. Вот тебе и здрасте. Расчихались. Нежные животные. Что вы такие нежные, а? Как вы на природе-то выживаете, если боитесь форточек открытых? Я вот не чихаю после открытой форточки. А? Тем более спят в домике в теплом. Ой, ты боже мой. Что ты будешь делать? Ой, куда она залезла? Это так мило. Да ты же моя прелесть. Вот она. Вылезла. Рады, рады. Рады, что я к ним пришла общаться.
Да, боже ты мой. Молниеносно просто пронеслась по трубе. Как же они любят эти трубы. Почитала я в интернете про чихание, про песок. Пишут, что у крысы может быть аллергия на мелкий песок, так что, может быть, даже... Так что, возможно, они чихают не от того, что их продуло, а от песка. Мне, конечно, нравится, что они в него в туалет ходят, но, судя по какашкам, они ходят в туалет везде. Поэтому, наверное, все-таки я песок уберу, а насыплю туда новый целлюлозный наполнитель. Кстати, дверка открыта, но выходить наружу они совершенно не спешат. Пока я была возле них, они ко мне выходили, общались. Но когда я ушла заниматься своими делами, они просто залезли в домик и дальше спят. Интересно. Ну, в дальнейшем я планирую сделать им просторную витрину на размер этого стола. Уже попросила мужа, чтобы он поискал, где можно купить оргстекло, чтобы сделать из него витрину. Он их будет от сквозняков защищать, и там будет много места. Конечно же, сделаем там полочки, гамачки, все как положено.